тарифы обоснование город киев я смотрел эти тарифы открыл интернет значит эти тарифы были сделаны за 2014 год в киеве тарифа 4 гривны нет тариф на сегодняшний день город киев от 7 до 12 гривен. Город Николаев, я тоже хочу доложить вам. Значит, в городе Николаев 3,50, 7 гривен. 7 гривен, это у нас э, такие населенные пункты на сегодняшний день. Антоновка, Чернобаевка, Степановка. Э, это я все выбрал. Туда. То есть, э, давайте я продолжу. Почему произошло это поднятие? Это поднятие тарифов происходит из-за подорожания цен на топливо, на запчасти, которые привязаны к доллару, и иоленту на сегодняшний день. К сожалению, Украина не может производить их. Если она их и производит, то это некачественный товар. Поверьте мне, как человек, который занимается с 1994 -го года с этими перевозчиками. Вот. Мы, к сожалению, должны покупать Турция. Россия, это та страна, которая нам сегодня не друг, к сожалению. Ну, Китай. Опять же, товар тоже некачественный. Мы это приобретаем. Значит, по поводу топлива. По поводу топлива сейчас, уже на сегодняшний день, даже мы, если будем решиться вопрос поднять тарифа, то на топливо уже поднят, поднят акциз, акцизный сбор. Значит, топливо по предварительным данным должно дойти до 27 гривен. Поднятие в 2014 году цены на проезд было. Ирина Петровна, чтобы я не соврал людям, топливо было по 14, если я не ошибаюсь. По 12, да, вот. На сегодняшний день мы топливо уже приобретаем после 3 гривен. Мы приобретаем его по 20 гривен. Это топливо. То есть это уже свыше 10% того, что предусматривает законодательство. То есть есть 34-я статья закона Украины про автомобильный транспорт. То есть интерес перевозчика должен быть забит туда, потому что мы должны ремонтировать эти транспортные средства. На сегодняшний день мы этого себе позволить не можем. Ни физически, ни психологически. Такой же фактор у нас есть водителей люди, которые, они есть гражданами Украины, это такие же граждане, как и пассажиры. Они должны зарабатывать. Эти люди у нас на сегодняшний день, они работают. Польша, Германия, Москва, Киев, Николаев, Одесса. В Одессе тариф 5 рублей, и тариф сейчас обсуждается от 5 до 7 гривен. Я не нагнетаю обстановку, но хочу дать понять, что если нам не поднять на сегодняшний день тариф, мы, мы не работаем уже в кредит, мы работаем на тех транспортных средствах, которые у нас есть. Они ложатся на сегодняшний день. Мы должны туда влаживать деньги, делать средние ремонты, капитальные. Мы должны это все восстанавливать для того, чтобы наш пассажир, наш заказчик этих перевозок был хотя бы чем-то доволен. Я уже не говорю про 5 баллов, те, которые мы должны соблюдать. У нас этого уже не получается на сегодняшний день. Сегодня не стоит вопрос о том, что нужно или не нужно. Сегодня стоит вопрос, жить или не жить. Будет город с транспортом или будет город без транспорта. Вот так сегодня стоит вопрос. Год назад я лично писал письмо, попросил подписаться всех перевозчиков на исполком городского совета, в котором я просто-напросто предупреждал о том, что ситуация на рынке пассажирских перевозок складывается следующим образом. И там дал полный расклад, экономический расклад того, что произойдет, к чему мы придем. И вот то, что я написал, сегодня мы к этому пришли. Сегодня мы к этому пришли, поэтому мы с вами сегодня здесь должны подумать о том, чтобы город не остановился. Мы бьем тревогу. И мы должны это сделать таким образом, чтобы и людям это было не накладно. Потому что реально сегодня расчеты показывают, что 5 гривен это минимальная цена, на которую мы сегодня идем. Меньше нельзя, меньше не спасает. Расчеты показывают экономически, что значит, для того чтобы было воспроизводство, для того чтобы можно было думать об обновлении подвижного состава и так далее и тому подобное, значит, расчетная цена для этого с учетом рентабельности. Она идет 10 гривен и выше. Ну, у каждого переводчика по-разному, в зависимости от общих хозяйственных расходов, от общих цеховых расходов. Вот. Но на сегодняшний день, учитывая ту обстановку, в которой находятся и наши граждане, и та безработица, которая есть, и все другие проблемы, это имеет вот, то, что 5 гривен это то минимальное, на что можно сегодня идти. Значит, мы... Э, Херсон отстал в этом плане от других городов Украины. Люди год назад все поменяли цену на 4, на 5. И сегодня они идут дальше. Значит, э, на сегодняшний день уже в Тернополе два э, месяца назад, было 4. Сейчас уже не ставят вопросы, переходят на 5 гривен. То есть никуда от этого не денешься. У нас увеличивается в два раза начисление на заработную на плату. В два раза увеличивается. У нас увеличивается, вы посмотрите, что происходит. Налог на землю в 10 раз увеличился. Налог на воздух в 10 раз увеличился. Налог на воду в 10 раз увеличился. Все вот эти вот налоги увеличены в 10 раз. Ну куда? Куда дальше? Значит, остановиться нельзя этого делать. Нельзя. Это все то, что вот если в деревню школу закрыть, Значить, деревні більше немає. Те ж саме, транспорт дорогі остановить, міста більше нет. Я би почала з того, щоб приблизно хоча б кожен розумів, як наше підприємство працювало за останні роки. Ми всі живе в місті Херсоні, всі е, прекрасно знаємо. Я просто цифри пару назву, 13-13-му, 13 2013 році. підприємство корнець закупило 6 нових автобусів. У 2014 році один. В 2015, це ми по 3 гривні їздили, один. А в 2016 0. Пояснюю чому. Тому що е тарифи повинні підніматися на перевезення, вже було сказано, коли піднімається паливо на 10%. Цього не переглядали. Ця відповідальність лежить на місцевому самоуправлінні. У 2016 році ми в лютому місяці писали звернення на мера Миколаївка, воно було проігноровано, Тобто, навіть відповідь ми абсолютно ніяку, позитивну чи негативну ми не отримали. Ми чекали весь шістнадцятий рік, але вже на сьогоднішній день чекати абсолютно ніхто не може, тому що ці кошти, враховуючи те, що паливо піднялося. Воно все е, йде в бак, щоб залити паливо для того, щоб просто перевозити людей. Про заробітки вже ніхто не говорить. Е, я вам просто приклад приведу. Наприклад, якщо брати е, різницю між січням е, 16-го року січень, і січень 17-го року з підвищенням, про яке вже е, е, було ну, затверджено, що мінімальна заробітна плата з 1 січня 3200 гривень, то в нас збільшилися видатки на 21 тисячу це за один місяць. Ну просто нереально, їх просто нема звідки брати. Я вже не говорю про запасні частини. І ще коротко хотіла би сказати, буквально сьогодні вийшла в інтернеті бачила стаття. Якщо я не помиляюсь, мені здається, «Керсонський 200. Херсонський блогер Владислав Гладкий, є такий тут? Є. Ви? Так, я присутній. Дуже приємно. Просто, значить, дивіться, пишете, що ви ініціювали підписання електронної петиції. Так. Тобто, це робить, звичайно, кожен має право. Добре, ви її підпишете. Я знаю, 250 голосів ви не берете. Але я би хотіла сказати: от ви пишете, що. под улучшением условий перевозки пассажиров имеете в виду. И пришел далее перелик. В цей перелик входит. Я не все буду цитовать ваше. Значит, наличие транспортных средств, систем проветривания и кондиционирования салона в летнее время. Я вам просто простыми словами поясню. Поверьте, я такая самая, как вы, людина. Почуйте меня. Наші автобуси, які ви читали ми закуповуємо... оригінал петиції, оригінал петиції викладений в українською я... пускай перебиває. Не перебивайте, я правда. Потім скажете. Е, наші автобуси, які ми закуповуємо, ми е, я говорю зараз про корнець. Ми їх закуповуємо в Україні у українських виробників. Правда. В жодному автобусі не передбачено кондиціонери. У нас на сьогоднішній день один кондиціонер, Мерседес, який ми закупили, він має кондиціонер, там передбачено. В інших автобусах, тобто з заводу, він виїхав, він не має того кондиціонера. Щоб його встановити, наприклад, я вам скажу просто цифру. Це приблизно, приблизно 5 тисяч доларів. Ми можемо їх встановити, але звідки, де взяти ті гроші? Скажіть, на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Долар 27 гривень, знаємо, да? євро 29 гривень. Автобус один. Щоб купити, я вам скажу. От автобус ми купували, я вам скажу, в 2015 році один автобус ми витратили мільйон 44 тисячі. Один автобус. Так, да, за, за кордоном Польща, інші країни, знаєте, скільки там проїзд коштує? 2 євро. Два євро. Ми не можемо ви розумієте з, з, з ситуацію, яка склалася в рублі, євро на колонічній. Подождіть, що тут вам слово будь-якого ситуація, яка склалася на сьогоднішній день економічна в Україні. Ми, перевізники, так само як і ви, ми не винні. Здається, от ну в чому прості люди винні? Ми ж не йдемо під заводи, не, не стаємо з прапорами і не кричимо, що е, чому хліб здорожчав. Кожен день, але ми йдемо його купуємо. А перевізники, розумієте, перевізники виходять, що е, чимось відрізняються, чим, скажіть, будь ласка, У мене так само за плечима водії, люди, які працюють. Далі ви пишете. Е, Розторження договору з перевозчиками, якщо там є е, скарги від пасажирів. Я вам хочу сказати, що це питання, правда, воно на сьогоднішній день. Е, Треба, щоб просто один одного чули. Не перебивало, як зараз пробують, наприклад, десь перебити мене, а просто почути один одного. Повірте мені, я запрошую кожного, хоча б один раз проїдьте в автобусі, подивіться, які бувають іноді пасажири. А водій цілий день за кермом важка праця. І йому морально і фізично, повірте, не так просто. Тому бувають винні і водії, бувають винні і пасажири. Тому цей пункт, я думаю, що ми потім про це поговоримо. В 2015 году постановление Кабмина 240, если не изменяет память, они пустили свободное плавание, ценообразование на пригород и между городом. Почему же город забыли? У нас строго регламентировано ценообразование, надо слушание пройти. Теперь я вам провожу маленький пример. Чернобаев на сегодняшний день 12 гривен, учхоз 3 гривны, переход мост Выходят люди из Чернобайки, приходят к ним, садятся и едут за пылью. Когда задавал вопрос, почему такая, да потому что это вот э, пригород, у них там другая политика, рациональное образование. Хорошо, Солдатская Петровка, да, вернее Петровка и там, э, там на той стороне, входит в земли, ну, вот, по-моему, Днепровского района. Да? Вы посмотрите на проезд Почему такая? Да потому что обслуживают 27-е предприятие, они формируют э, свою политику. Ну извините меня, а почему тогда Зеленовка 3 гривны? А почему тогда э, укорниоз 3 гривны? У нас что, топливо мы как-то по другим ценам покупаем или они? У нас дешевле продают? Нет. Или налоги платим, или запчасти? Нет. На сегодняшний день Чернобаев степанов Степановка в Степановку ехать дальше, чем в Чернобаевку, Чернобаевка 5 гривен без слушания, что люди не живут. В Степановке 3 гривны, в Чернобайке 5 гривен. Мало того, проехать э, на аэродром полтора километра, это конечно, 7 гривен. Это что за политика? Это что? Политика на выживание? Поэтому э, я понимаю, правильно сегодня говорил Егор Александрович, если бы это происходило согласно, знаете, как поэтапно, как это делает повышение, оно бы не было столько болезненно. Но это было, если бы мы приняли бы в том году, допустим, на те же 50 копеек, то приняли бы сейчас. Оно бы не было так болезненно для населения. Поэтому реагировать надо на все это. Но если мы начинали даже навигацию, топливо мы покупали по 13.80, то мы закончили навигацию, по-моему, Володя по 20 гривен, да? По вот это я, ну да, по 18. Так вот это я вам говорю примерно за год на 5 гривен э, возросло топливо литр. И никто не сказал. Вы знаете, что за этот месяц столько запчасти на 16% подорожали? И никто не спрашивает, никаких общественных слушаний не проводит, не собирается общественность. А нам где брать запчасти и топливо, и все остальное? Я уже не говорю электроэнергии. У меня в месяц сейчас я плачу за электроэнергию около 70 тысяч. Я платил, ну не я, предприятие платило за электроэнергию совсем недавно, год назад, те же самые 25 тысяч, вот примерно. Александр спасибо. 50. Я прошу прощения, что перебиваю, да -да -да. модерирую ситуацию, но э, время, все-таки время. Да, да, мы сделали расчеты, они обоснованы, <связано> за каждую цифру мы можем поручить. У нас, конечно, меньше, у нас, э, ну, в зависимости от маршрута, протяженности и себестоимости перевозок, 549, 512, 483, даже есть допустим, 562, ну, посмотрим на маршруты. Спасибо.